прошлом году Руслан Валерьевич ввел практику обсуждения проекта бюджета на следующий год. Сейчас как раз проходит ряд встреч в городе Покровске, городе Родинское, поселке Шевченко, на которых мы презентуем проект бюджета 2020 года и обсуждаем с жителями, какой же быть нашей громаде в 2025 году, а также как совместно с ними достичь этого результата. Вашей команде за эту программу 200-200. За 3 года, я считаю, колоссальную работу вы сделали. На этих встречах жители очень активны, они высказывают свое мнение, путем голосования определяют те проекты, которые им больше нравятся. И я уверена, что у нас все получится. Я хотел сказать, во-первых, поблагодарить вас за то, что вы проявляете активность, и я уверен, что работая и дальше в таком направлении будут решены самые острые, самые нужные вопросы, которые беспокоят именно вас.